Слава Богу, братья и сестры. У Бога есть времена и сроки. И написано, что всему свое время и всякой вещи свое место под солнцем. И тот, который все сотворил, говорит: Мои мысли не ваши мысли, и мои пути не пути ваши. Мы не умеем оценить и правильно взвесить в сфере времени и видимом, невидимом мире человеческую душу, человеческие способности или значимость тех или других поступков. Поэтому Бог говорит, не судите прежде. Вот есть время. И я знаю по себе, братья и сестры, что если бы несколько лет назад назвать некоторые вещи, которыми я странился пустяками, я бы спорил и говорил, они мне нужны обязательно. Прошло время, не, смотрю, такие не нужны. Что-то проходит, что-то переживаешь, вырастаешь и остается позади. И понимаешь, вот предъяви мне претензии или предъяви мне вопросы несколько лет назад, я бы ошибся в ответах. Но не ошибся Бог, который знал нас прежде сотворения мира. И вот у него получится все. Потому что начавший доброе дело будет совершать его до конца. Друзья, мы возьмем этого юноша, у которого одного не доставало. Ну что это за любовь, у которой 99 ну, достает, одного не достает. И прицепился к одному, но это надо. Да любовь же все переносит. Любовь такая, что она на 99 глаза закроет, а одна... А ты, какой ты хороший. А это такая любовь, как ну, не, ну, не, ну, взял и к одному прицепился. Вы понимаете, что очи Божьи, они не плотские. Если нужно отравить человека, тебе принесут чашу красивую, и там будет 99 процентов хорошего вкусного напитка, но яд будет в одном проценте, и этот один процент будет стопроцентной смертью. А Бог хочет, чтобы мы жили, и Он найдет вот это одно смертоносное, чтобы изъять его и объяснить тебе, но сделать за тебя Он этого не сможет. Если ты покажешь в вере своей дела, то он тебе подскажет, наставит. То есть тебе нужно со своей стороны сделать шаг. Может, даже он будет и ошибочный, что-то у тебя не будет получаться. Но у него выйдет. Этого Никодима уже, знаете, пришел, все знает, ночью развернулся и ушел. Нехороший человек. А было 12 хороших. Ходят с Иисусом. Всегда с Иисусом. Один из них Иуда оказался. Остальные все разбежались. В самый роковой момент Христа все его оставили. Но у Бог не оставил, потому что у него есть слово, которое пообещало, что ты не будешь сиротою. Много людей умирают. Я сирота, если умерли те, кто мне передал жизнь. Вот тогда я сирота. И тот, который дал нам жизнь, говорит, ты не будешь сиротою, потому что он вечный. И когда у Христа была дистанция из притории Пилата до Голгофы, у Бога нашелся Симон Кириньянин. Кто-то разделит с тобой, только надо не, не, не паниковать, надо не бояться и шагать за этими дорогами, которые Бог тебе предопределил. И там, где Симон не мог пройти уже, человеком невозможно. Завеса в храме разодралась, и отец вышел навстречу к своему сыну, верен, обещавший. Слава ему! Мы перед тем самым Богом, и у нас будут дистанции. Если мы исповедуем Иисуса Христа Господом, то Он есть путь, истинная жизнь. И тебе, брат Миша, тоже надо будет идти от Притории до. И будь внимателен. Могут выйти к тебе навстречу, которые приходили ночью, тайно. Кстати, они пришли, и у Пилата эти тайны просили тело Иисуса, а тот, который от начала там объяснили ему, рассказали, что у него не так. Он принес состав алои смирной литров около ста. Вы по, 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 ухаживали за телом Иисуса, обвели в прощадницу и положили в гроб. Тайное. А, а все смелые поразбегались. Так что не, не торопитесь тайных ругать, братья и сестры. Они могут прийти к вам потом на самую последнюю дистанцию с алоем и Смирной. Потому что ты ему сказал глаголы вечной жизни, и они не выйдут с этой земли, как снег и дождь, не исполнив то, к чему их Бог послал. А мы учимся, понимая всему свое время и всякое вещи, место под солнцем. И с нами есть сегодня учитель и наставник, который что-то нам обрежет, что-то объяснит, где-то может кому-то перепортит будущность в форсисе, ты туда деньги вложил, тебе надо идеи у форсисе, планы, в кого-то в Маусе планы. Он придет, развернет, но он сделает лучше, потому что намерение его во благо, а не на зло, чтобы дать нам будущность и надежду. Мы порой там упираемся, не, по-моему, уж краще, я же лучше знаю. Один там знал, вот, я не против миссионерского служения, друзья. Вы знаете, мой труд, тут очень многие молились, благословляли меня на разные пути и дороги. И я очень дорожу теми, которые идут, если посланные Богом. Но есть такие, которых лучше было бы привязать до батареи, чтобы они не... Потому что после них очень непросто идти. Когда соблазну наделают, ереси нанесут. А потом говорят, так вы же такие самые. И попробую объяснить потом человеку что не у всех такая вера, не у всех такое знание. Он так начал Африку спасать, что его пять детей полуголодных в хате ходят. А Бог умеет, он же свет умеет напряжение так, да, добавить. И Бог сказал ему, ты думаешь, я настолько ветхи днями, что не знаю, что в Африке делается. Но знание из одного африканца, если я не спрошу, а за этих пятерых спрошу за каждого кто не печется о домашних своих. Друзья, все, и миссионеры нужны, и евангелисты нужны, все нужны. Но нужно не забыть, что Альфа и Омега – Христос. И если за Ним, тогда все правильно получится. А если побежишь вперед, то накажешься им же. Лучше Бога слушаться. У нас сегодня великий день. И когда мы идем в Дом Божий, наблюдаем за ногою своею, и будем учиться, приготовляться более к слышанному. Восьмая глава Бытие. С первого стиха. «И вспомнил Бог о Ное, и о всех зверях, и о всех скотах, бывших с ним в ковчеге. И навел Бог ветер на землю, и воды остановились». У Бога ничего просто так не получается. И очень хорошая книга, братья и сестры, которая рассказывает нам даже, что Бог помнит и о чем Он думает. Это очень неприступный свет, а это очень далеко и может написать это только тот, кто проникает в глубины Божьи, когда в неприступном свете Бог о ком-то вспомнил. А из невидимого происходит видимое. и невидимое его есть вечная сила и божество. Вы знаете, что это написано в священных писаниях, которые не могут нарушиться. И для того, чтобы из невидимого произошло видимое, нужно было где-то преломить идею, звук, мысль в реальные физически осязаемые вещи. И вот этот порог, на котором все преломилось, стал Иисус Христос. В нем слово стало плотью все осязаемое, все видимое, что начало быть, начало быть через Иисуса Христа. Если вы будете читать, сегодня просто очень хороший день, говорили, солнце светит. Я не хочу считать предыдущую главу, чем она заканчивалась. Когда на земле поднялись воды, и все живое, дышущее от человека до скота, а он был тогда милосерд, долго терпелив и, и сожалеющий о бедствии. Тот же самый Бог, его другого не бывает. Он единый. Вчера, сегодня и во веки тот же. Неизменный совокупность совершенства, любовь. Слава Ему. Почему закончилась катастрофа и трагедия? И почему Бог про все забыл, но помнил про одного Ноя? На это есть причины, друзья. И когда я сегодня на хлебопреломление слышу, что это символы и образы, хочется сказать, да запретит тебе Господь. Христос пришел на землю, зная, что его будут распинать, и сказал, это истинная пища и истинное питье, а оно стало для меня уже каким-то миражом, символом, образом, что-то такое. Вот, догадайся, как хочешь, получай, как знаешь. Я понимаю, что сегодняшний вот этот кусочек хлеба и глоточек вина дороже, чем планета Земля, моя жизнь, моя смерть и мое воскресенье дороже, чем вот этот кусочек, чем все вот это, что я сейчас назвал. Потому что вот с ним, вот с этим, не с моими страданиями, не с моей родицей, не с моим силой воли характером, сколько ему, вот с ним Бог дарует мне все. Если я имею его, я имею отца, а если я имею сына, я имею царя, а с царем я имею царство. Потерял это, и если я это не растворю, зерою, брат Миша, ад преисподней твоя будущность, и сделают правильно. Если ты до сих пор не понял и не оценил, почему Бог не думал ни про кого, гибнут, топятся миллионы людей, а Бог помнит про Ноя. Это не случайно, друзья. Потому что Слово Божье это не поговорить, просто на вечерках делать нечего, вечер скучный. Божье Слово пребывает вовек. И Бог не спит и не дремлет по одной причине, чтобы это Слово, которое вышло из уст Божьих, исполнилось в точности до йоты. И тому, кто было, кому было Слово Божье, он называет богами. Слышите? Это внимание величия. Это Бог сказал. Это уровень. Потому что, чтобы до тебя дошло, до, до плотского человека, чтобы до тебя дошло, что это, говорит Бог, ему нужно было из невидимого переступить через порог. Видимый, где его будут распинать, где его будут убивать, где он прольет кровь. Но распятый на кресте, Он сможет через эти боли и страдания сказать, Отче, прости им, ибо они знают, что творят. Да его что, пацаны распинали? Взрослые люди, которые исследовали Писание, в одни артаксеркса, этих иудеев спас закон Божий, всех абсолютно. И знаете, что они Пилату сказали? У нас есть закон. И по закону нашему он не может жить, должен умереть. Как вы извратили закон, который спас вас всех, ваших детей? Праздники до сих пор оставились, а законодателя распяли. И Бог именно по этой причине и вырвал тут ад и смерть. Но когда он зашел в смерть, сегодня у медицины есть такое, такое понятие и народное тело. Зашел в смерть, а зацепить не заша. Гневливости нет, зависти нет, э, лицеприятия нет, гордости, надменности. Чуже, э, нема за что взять. А он взял ключи ада и смерти в свои могущественные руки и вышел. Да, может я не принес, отец, то, что ты дал в руки мои перед хлебопреломлением и омовением ног. Я получил от тебя дары добрые, даяние добрые, дары совершенные но они меня в ад не заведут. Они меня принесут на небеса, а мне нужно спуститься, потому что я кому-то пообещал, что я выведу, избавлю и спасу. Я им пообещал, что кто войдет мною, тот выйдет и пажить найдет. Поэтому я ради них посвящаю себя. И он совершил. И у нас есть будущность и надежда, потому что Искупитель наш жив. И у него получится. Не расстраивайся, брат и сестра, если что-то у тебя где-то там. Блажен народ, у которого Господь есть Бог. Бог приведет тебя в обстоятельства, Бог придет тебя в ситуации, Он назначит время, удалит то, что не принесет плода на то, что прославит Отца Небесное, обильно, если терпим, если смиряемся, если верим и надеемся, действующей силой даст Божие, чего просим или помышляем. Кною было слово за будущую цивилизацию, за жизнь. Что нужно сделать, чтобы в тебе осталась жизнь? А учитывая, что Бог сказал, живу я, и вы жить будете, Бог будет наблюдать за теми, кто принял слово жизни. И как бы ни заштормило это житейское море, и волны сильные, сильные не бросали бладью, даже если ты останешься один, и все кругом мрак и потоп, Бог тебя не забудет, только по той причине: в тебе есть слово жизни. И за этим словом Бог будет наблюдать. А так как мы люди физические, мы пока не увидим, не уверуем, то Слово Жизни спустилось к нам на такой уровень, что мы можем видеть очами и осязать руками. И тот, кто сегодня принимает участие в хлебопреломлении, в этот день каждый из вас становится проповедником Божьей правды. Не религиозного конфессионального направления, а того, что свершилось во Вселенной. Когда едите хлеб сей и пьете чашу сию, смерть Господню возвещаете. Да коли Он? Вы все становитесь проповедниками в этот момент. Вы возвещаете. А кому вы возвещаетесь? А вот той прослойке, которая между небом и землей. Тьма и злоба поднебесная лютуй, психуй, шторми, посылай стихи и бедствия. А я знаю, Искупитель мой жив и грядет. И преклонится пред Ним всякое колено и небесных, и земных, и преисподних. Докажи, брат Миша, не смогу. Но пройдет время, и вы увидите. То лучше примиритесь с Богом, чтобы вы потом со всеми святыми могли склонить колени и с духами Невеста и сказать, ей гряди. Потому что если вы не сделаете со святыми, вы с другими будете это делать. И там не будет ей гряди, а там будут горы и камни. Упадите на нас и сокройте от лица сидящего на престоле. Зачем так уходить в вечность? Я думаю, что лучше с глаголом Божьим, в памяти Господней, в промысле Господнем, что ради тебя Бог готов снова сойти ради одного человека, который принял его слово в сердце свое, подуть ветром, остановить потоки, осушить землю и снова дать жизнь и цивилизацию. И мы знаем, друзья, что однажды на планете Земля все пройдет, но верующий в Иисуса Христа жить будет вечно. Слава нашему Богу! Это слова Иисуса Христа. Евангелие от Иоанна. Едущий мою плоть и пьющий мою кровь имеет жизнь вечную. И я воскрешу его в последний день. И я так благодарен, что дальше нету. Я так думаю, хотя, может быть, а я знаю, что во Христе, да, и аминь. И если у меня что-то там, может, не соображаю, то соображает мой Господь, который сказал, я глава той церкви, в которую ты принадлежишь. Я спланирую, просчитаю, и у меня получится. И даже, может, и брекаюсь, знаете, другой раз. Но верен, обещавший, что с его руки никто не похитит. И порою он может разрушить и планы в Фарсисе, даже не посмотреть, сколько там билеты стоят. И в Маус не дойдешь. Но лучше идти за Иисусом, потому что с Ним кто войдет, тот выйдет и пажить над ним. Ибо плоть моя истина есть пища, и плоть моя истина есть питье. Едущий мою плоть и пьющий мою кровь пребывает во мне, и я в нем. Братья и сестры, особо вот это внимание обратите. Нам свойственно людям, вот если вокруг мир, праведность и радость, комфорт, цивилизация. Вот еду на дорогой, хорошей машине, со мною Бог. И недавно Господь мне сказал, ошибаешься. И чем хуже будет машина, тем я буду ближе к тебе. Я буду с тобой идти пешком. И я вдруг вспомнил, чем больше скорбь, тем ближе Бог. Но тут Бог не будет меня заставлять пересесть на Запорожец, или там на мопед, или на самокат. Нет. Знаете, что самое главное? Бог просил Отца Иисус, чтобы не взял нас из мира, но чтобы сохранил нас от зла. Пользуйтесь. Пользуйтесь хорошими квартирами, носите хорошие вещи, но берегите первую заповедь на первом месте, чтобы она не ушла никуда, ни при каких обстоятельствах. Все наше. Но если на первом месте будет любовь к тому, который все, то тогда он порядок и устройство свой Божий в твоей жизни гарантирует. Тогда начало и конец будут в Боге а учитывать, что намерение его во благо, а не на зло, то в результате вот то воскресенье будет достоянием реальностью осязаемого твоего христианства, когда войдешь, выйдешь, и там не ужас яма и петля, а найдешь за этой дверью воскресенье и вознесение, и встретившись с Богом на небесах, Он заведет к Отцу. И мы сегодня приступаем не к горе, не как Моисей там, помните, тоже подошел, был в страхе и в трепете, а к торжествующему собору, к церкви, к духам праведникам. И последний этап, последняя ступень, куда подошли, крови говорящие лучше, нежели Авелева. Вот почему Христос спел и шел на гору Илеонскую. Теперь какие бы там потопы, какие бы там стихии, что бы туда ни пришло, если ты принял Его Слово, если ты принял жизнь, значит, Твое имя в книге жизни у Ахца. И чтоб тут нам не придумали, друзья, Бог сказал, кто не чип на лоб получит, а печать от Бога. Есть такая категория людей. И это не нация, это не образование, это исповедание и твое сердце. Будешь исповедовать Господа, тебе другую печать поставят. И никто не коснется, потому что ты не для этого мира, ты с Божьего Царства. Но никто тебя заставлять не будет и запугивать не будет. Выбор всегда будет за тобой, ты свободен. И Деду Господень, избери жизнь, чтобы жива была душа твоя. У потопа будет конец, у стихии и будет конца, конец. Нет конца в любви и в милосердии Божьего. Слава Ему. Поэтому, друзья, когда Христос передал истинную среди лжи, религий, заблуждений, обольщений. Он передал истинное, настоящее, неприходящее. Теперь можете распинать, делать что угодно. За них есть тот, кто заговорит. Лучше, нежели Авелева. Кровь Иисуса Христа. Говорит, лучше, нежели Авелева. Новый Завет, благодать и истина, воскресение, вознесение, прощение грехов в Новом Завете, а Новый Завет в крови Иисуса Христа. Без пролития крови не могло быть прощения. А нам сегодня прощено. Слава нашему Богу. И если мы пытаемся что-то сделать, мы не отрабатываем за свое спасение. Мы рождены для добрых дел. Наши добрые дела – это наша новая жизнь, потому что родил нас добрый пастырь, добрый наш Господь и Бог. Вот что радовало Иисуса. Он шел в самый свой роковой момент на самую страшную встречу. Он прекрасно понимал, что с другой стороны горы на него идет Иуда, как на разбойника. Че ты поешь? Весел я, потому пою псалмы. За моих детей заговорит кровь. И Иуда, помните, когда Христос макнул хлеб и протянул ему, Иуда избрал мзду неправедную. Он вышел и потом признавал свою вину, вернул серебряники, каялся, Почему не сработало? Кровь не проговорила. Истина не проговорила к тому, кто есть истина. А всякий человек лжил. Конечно, когда припрет, все просят, все обещают. Только поправился, только выздоровел и сразу забыл, что ты обещал. Но не забывает наш Господь Бог, друзья, тех, кому было Слово Господне. А сегодня мы не только прочитали и уверовали, мы что-то сделали на водном крещении, мы исполнили, что Господь сказал, и приняли, что крещение было с небес, а не от человеков. И как мы получили рождение свыше, и можем сказать, вечные небеса, ава очи, то как дети причастны плоти и крови, мы сегодня во Христе Иисусе. Имеем благодать на благодать и полноту невидимого вечного, видимого осязаемого, который говорит за нас лучше, чем самое великое образование, эрудиция или способность человека. За нас ходатайствует небо. Истинная пища и истинное питье свидетельствует о нашем новом рождении. И таким образом можно отчаливать, друзья, от того берега, даже если навстречу будет буря бросать, бедную и безутешную. Это написано в 54 главе Исаи. Ее писали после 53, когда написали за того, кто был к злодеям причтен и за преступников сделался ходатаем. Теперь можно идти навстречу скорбям, скорбям, страданиям и переживаниям, зная, что даже если мы его сейчас не видим или не слышим, мы веруем что в пик кризиса, в пик этих штормов, когда захлестывает все, кто-то в неприступном мире из драгоценных камней, из бриллиантов, строит мне город, и это мой Отец, возлюбивший меня вечной любовью и простевший ко мне свое благоволение. Я еще, может, не сильно похож, но у него получится. Кого Он предузнал? Тем предопределил, тех призовет и прославит. И дойдем в единство веры в мужа совершенного. И то, что при переходе у каждого из нас отобразится Христос, верен, обещавший. Может, со шрамами, может быть, обрезанными, порезанными. Но кроткими смиренными Перешагнув в том вечное небо, где обитает правда. У Бога получится. Он занял самые опасные места впереди и позади. Там Амалик добивает, а впереди попробуй пройтись. Много всяких ловушек, сетей, капканов. Но со Христом я дойду, такой псалом, поем. Потому что любит миловать, не хочет смерти грешника. Нам есть у кого учиться, нам есть кому доверять. Мы счастливые люди. Даже если, может, и здоровье колеблется, может быть, и всякие ветры учения штормят. Но мы знаем, что во Христе мы имеем непоколебимое основание. И когда все начнет дрожать и колебаться, Церковь Иисуса Христа выстоит только по этой причине, что Он есть камень краеугольным, и надеющиеся на Него не постыдятся. Я бы хотел вместе с вами поблагодарить Его. Мы сегодня собираемся в этот день, друзья, мы собираемся не перед человеком. Когда-то Павел сказал, я от самого Господа принял то, что и вам мы сегодня перед самим Господом. Не торопитесь Ему заученные молитвы. Подумайте, что в ваших сердцах никто не знает, что в человеке, кроме Духа, который в человеке. Может, немного слов Ему скажите, но скажите от всего сердца. И желательно на следующий раз собраться. И за то, чтобы сегодня просили, выкинь за хребет и не вспомню, На следующее хлебопроломление уже пройти без него. Постараться этот месяц при Помощи Его избавиться, освободиться, преобразиться, чтобы сделать новый шаг от веры в веру, от силы в силу, от славы в славу, как от Господня Духа. Будьте благословенны а тому, кто действующей вечной, вечной силой дает несравненно больше, чего просим или помышляем. Тому слава во веки веков. Аминь. Помолимся.